Перед вами Криштиану Роналдо. Я сейчас буду делать дубль. Ребята, ну как вам лакобол? Зацените, лайк поставьте. Воротарь. Ребят, все, сейчас буду делать лакобол. Гол. Да ладно. Я не сомневался. Второй удар. Надо девяточку выцелить. Ну вообще, блин, закон подлости. Фу, ребят, пока побежал за мячом, я бы хочу порекомендовать тот же самый его канал, ссылка будет в описании. У него 20 подписчиков, 24 точнее. Надо помочь ему набрать 20, допустим, 25 подписчиков. Еще один подписчик, ребят, давайте. Кто-то из вас ему поможет. А потом уже будем больше возрастать. Если под это видео наберется, ну, допустим, 15 лайков, мы снимем продолжение. Только уже в хорошем качестве, а не это. Ладно, ребят, смотрите дальше. Что, ребят? Пьем? Да. Смотрите, добивание. Блин. Сейчас отсюда. Давайте, ребят. Тоха, лови! Ох, блин, аж ребро подвинулось, капец. Блин. И в этот момент я понял. Психушки. Курлык. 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 Два дебила — это сила. Ребят, короче, одной попросил, чтобы я с ним помотался. Опа. А Чеча? Блин, чуть сам девочку не прокатил. Чуть камеру не попал. О, через него. Бля, забрал. Антон, скажи свое мнение об счастливом моменте. Курлык. Ну что ж, ребят, видео подошло к концу. Без комментариев. Давай перепишем. Ну что ж, ребят, видео подошло к концу. Если оно вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И ссылочка в описании на Эдварда.
И